У женское мероприятие. Она хочет жили? сделать, чтобы у нас было укромурозик в, как в У нас, к сожалению, женское мероприятие. Ну, такими Знаешь, разными штучками, способами. И мы вас попросим выйти, если женщин готовы ваших пустить, но у мужчин придется быть Женщина Женщин, заходьте, А вы ставьте ей питание. Нормально, нормально. Можно? Можно? Можно. Значит, что а вы что вы... за обращение а красопета? А красопета? Ну я не знаю, как вас зовут. Легупаков был красопетом. Вы был что, против того, что был мир? Нет, мы против мы мир, Мы против а королевской. А что вы против? А, а, вы что а вы потому что мир и королевская понятия не совместимы. А почему вы так решили? Потому что она привела войну в Донбасс вместе с Ефремовым. А что вы Я не красопета, я Иваншенко и Ивановна. Очень редактор газеты Криворог А, может вы можете вы представить? В Девочка, а не, не кор... королевская. Нет, это королевская. это вот вы привели. Королевская поддерживает. Вот такие, как вы, вы привели. Вы сепаратизм. сепаратизм. И сейчас. есть. А вы знаете, сидит сейчас в СИЗО. А да. давайте перечислим, да, кто сидит, сидит Девочки, и с девочкой и с остальными партнерами. Девочки, я вам чай, хочу чай, сказать, Дика, если вы пришли сюда делать какую-то провокацию, то ну, как Нет, сказать, это не видеть, стоит. А видеть если видеть вы хотите параллельный послушать параллельный, наш да, тренинг и поучиться, да, это, да, это да, другой вопрос. А, а влиять сейчас на ну, девочкам, что-то здесь высказывать, мы здесь учимся. Чему? Как это чему? Мы здесь учимся, обучаемся. А, а чему учимся? Смотрите, у нас несколько тем. Во-первых, мы правильно себя э, настраиваем на то, э, чтобы быть сильными, да. быть мудрыми суметь, суметь, да, суметь, противостоять в случае э, необходимости, это раз. И второе, самое важное, мы сегодня здесь вырабатываем стратегию, как да? мы придем к миру. А скажите, пожалуйста, какое отношение к вашему мероприятию имеет Наталья Юрьевна Королевская? Без всяких мужиков. Да, вы защиту. Да я сама за, за себя заступлюсь. Мне не Стали надо... Вы буквами, лозунги, не Послушайте, вы мне ну, не ну, ваш... ответили, будете, скажите, пожалуйста. Вы сейчас будете просто здесь срывать нам мероприятие. Почему? Вас ну, зачем? Вам хватит времени. Я, подождите, если вы пришли сюда провоцировать или срывать наши мероприятия, то я вас очень попрошу удалить. Инна Ивановна, можно я получу ответ? Если вы хотите, девушка. я сейчас отвечу туда, и я слышу ваш вопрос очень хорошо. Если вы пришли провоцировать, то у вас ничего не удастся. Вы а мы не пришли провоцировать. Ну а зачем вот это вы сейчас? А мы не имеем права прийти посмотреть на королевскую. Во-первых. Во-первых. Объясните, пожалуйста. А, девочки, скажите, здесь все зарегистрированы? Да. Зарегистрируйте меня? Пожалуйста. А, почему вы не пришли вчера не зарегистрировались? А, я не И а скажите, не пожалуйста, я в написала. каких средствах массовой информации была, был анонс этого мероприятия? Где я могла узнать о нем? Да, где на можете? сайте. На каком? на каком? На нашем. Официальном сайте. за Ну, кого вы, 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 вы На классники. То есть у вас подпольное какое-то, да? Какой подп... Ну, Ну, как? Ну, если есть? я провожу мероприятие, я в газетах о нем печатаю объявление. А где был анонс этого вашего мероприятия, кроме вашего сайта? Я вам объясняю еще раз. У нас было на фейсбуке, в одноклассниках. Вы привыкли, что вам платят за все? Здравствуйте, Здравствуйте, Ирочка. Здравствуйте. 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 Они Здравствуйте. платят провокации. Тихо, тихо, Привыкли? Типа. Платят, да? Это, да. все под одну ребенку гребете. Да. Пожалуйста. Да, это вам платят. Да. Спокойно, да. не надо никаких оскорблений. А все мы нормально. никого не оскорбляем. Мы пытаемся, да. если они пришли с нами поучиться, мы готовы. Не вопрос, Так вы не ответили да. мне а на вопрос. если вы пришли как сливать он? мероприятие и он задавать провокационный вопрос, то мы же не против вашего мероприятия. Мы понимаете. против конкретно Королевской Натальи Юрьевны. Я и не не мы задали сделать. вам вопрос к все. вашему мероприятию, где женщины за мир. Какое она имеет отношение? И она все, она ответьте. Ну, это Прошло понятно. Потому, у нас женщины живут. расстреливают бойцов да. там на, на, на Донбассе. Она наши на, на, украинские, украинские бойцов. И, и все. И все. Это не место. Если она женщина, за мир, то это не женщина. Это не женщина не женщина за мир. И все, только женщина. То есть на, на все мероприятия, которые женские организации проводят, она тоже принимает участие, приезжает. Ну, всех. Она приезжает на все мероприятия, когда у нее вероятно, ответ. получается. А да. почему а она назвала визовый режим с Россией идиотская затея? Давайте вы будете спрашивать. Вот а мы и хотели, хотели спросить. Подождите, может быть Замер, а как выступать за мир? Особенно Дать вам. добро на убийство дальнейших украинцев, да? Или как за мир еще выступать? Что-то смешно? Что? Что-то смешно, смешно, что наши украинские ребята умирают? Или что вам смешно? А вы видите, я в телефоне считаю, что... Меч в русскую королевскую! Слава Украине! Слава! Давайте, давайте дамо свои силы! Парады королевской! Чемодан! Вокзал Россия! Чемодан! Вокзал Россия! Чемодан! Вокзал Россия! Чемодан, вокзал, Россия! Чемодан, вокзал Росія! Чемодан, вокзал Росія! Чемодан, вокзал Росія! Чемодан вокзал Россия! Чемодан вокзал Россия! Слава нації! Слебора! Слава нації! Слебора! Слава нації! Привіт, Хаут. Привіт. Ви за так з ездите, їздите. За да? Без замок. Ми їздимо все Сітуально соціальної защити гражданства. Що ж ну, це за форум? Под егидой Королевской? Это не Егида Королівська. Сказали флору. Королевський. Ну, у нас ну, нас семинар три. Нам скажуть, скажуть на другий на, на друг раз закришуть на Девочка, вы ви надали що ребуру. Ми прочитали. Прийшли зареєструватися, щоб попасти жінщини самі. А нас не пускают, не Покажи, ну, что вы нам дали бумажку вчера. Чтобы вы прочитали. Ну, ну вы же попросили. Чтобы, да. Мы дали, вы, вы да. лично ну, попросили. Мы, мы вчера прочитали. Попросили, да? Теперь мы пришли сюда. Девочки, а как на этот форум попали женщины наши криворожские? На ну, тренинг. Как они попали? Откуда они узнали? Есть в Днепропетровской области инициативная группа женщин из -за Есть это. Они свои коллективы дали предложение. Организовать Но у вас уже тренинг для они а Конститу... королевская каким боком к институту социальной защиты она вот граждан? Основа. Не, ну, здесь. А почему, есть Днепропетровская область, почему именно в Кривом Роге проводятся мероприятия? Ну, проводят. в разные города. Ну, в разные города. Были в и теперь в в в Mm -hmm. Почему подпольная? Yeah. Где мы. Я, вот нас, я, как смотри, обычная женщина, тогда, где могла нас, бы прочитать? Когда у нас проводится форум, у нас анонс идет по всем. Эм, ну, У нас нет возможности средства массовой информации информации. В, сетя... в первом роде у вас точно есть такая возможность, потому что средства массовой информации, они все про У нас мы проманы. Вы хотите рассказывать, там не у нас мат, там могут сековиши. На богатом будут там сековишки. Так у нас Шанемар, у нас мы, у нас в Мозе мы. Я кожен день кожен день для себе ну таку смислу життя. Я не можу, я не можу йти на передову. Причем так ви хай не Королевська не йде а в Луганську і кожен розказує кожен про королівська фура може бути. Навіщо ще ми це не потрібен притягнули. Вони та з Луганськом таке зробили. З, ага. з Донецьком вони зробили така. Так. Вона та не може. Буде. Та нехай Луганський їде своїм людям мири. Вони там посварили. От є жінка, от скажіть, виважаєте це. Скажіть мене туди не запустили. сказала, вона сказала, що ну нехай йде і на Луганській мири там людей. Нас тут все нормально. А, а вот мне, у меня просто, ну можно вас спросить, вот мне интересно, mm. да, любая же война заканчивается миром, через, через mm. год, через 10, а какие вы видите пути? Вот мне просто интересно, потому что мне на самом деле, у меня на самом деле на я сегодняшний день, а, ну когда, ну что может привести нас к миру? Вот, Перемога только, да. нам ну, треба выставить, перемогти. Знаете, я что не нас не приведет не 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 к миру, не можно не я отвечу? Конкретное, честное признание виновников и их наказание, однозначное, никогда. Когда давайте простим, давайте поймем, это только гарантия того, что рано или поздно это повторится. Только признав виноватых тех назвать по именам, кто развязал войну на Украине, наказать их, это на только путь к тому, что мир нас в стране установится. А, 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 это, Прислуживал это, Донецкой Но, стороны, люди, они все равно не остановятся. Я, не, ну, я имею в виду те, которые воюют так, против Хай Королевская еда рассказывает нам. Вот пусть едет туда, туда и расскажет. Пусть едет туда и расскажет.

А, ну, что домой нас а, а что ты там меня звертаешь? А что ты Ну, Хорошо. А, да. он а, а где он? Он? Ну ладно, я поработаю тут, ждем. Я вам перезвоню. Да. <связь> Ой, да я что-то по машине попал. Ну и зашел. Ну а чего он сюда прохорошая? Там в Луганске нет первого. Да, так я причем, моя машина, ребят. Слава а ты его. Ой, его. Понял. Имею право. Понял? Нет, чтобы ты сюда вообще не проезжал. Да я в Луганске расскажу, я замерз. Я, кстати, я вообще-то не разобью камня.

мы, не, которые придаем да, свою девочки, забудем, так, и, и, соответственно, если вы ее пригласили, если вы ее пригласили, мы срываем рабочее мы время. Все, все давайте, у вас форум начался, все, все, у вас аргументы зиму, закончились мы быстрее. Мы Чекайте, давайте. Девчата, будь ласка, проходим.

30, может, То есть вы, которые просят пригласить их в зал. Мы приняли решение, и мы вас приглашаем. Дальше. Наши правила, я хочу повторить для вас всех. Эти правила носит носят национальная платформа «Женщины за мир». Мы на своих всех мероприятиях, как внутренних, так и публичных, запрещаю. Первое. Поднимать вопрос политики. Второе. Поднимать вопрос языка. Третье. Поднимать вопросы те, которые разъединяют граждан Украины. Понятно? Вы гости. Вы гости. Вы принимаете наши правила. Вы сейчас на нашем канале, вы сейчас на нашем семинаре тренингов. Вы гости. Я сказала, вы гости. Вы гости. Ви приймаєте правила? Ні, ви не приймаєте правила. Ні. Не приймає правила розмовляти українською. Я розмовляю також українською мовою. Я при можна розмовляти українською мовою на нашому хворобі. Можна розмовляти на російській мові. На нашому можна будь жіночка. Я вам відповідаю. На наших форумах, на наших семінарах, на всіх заходах можна розмовляти навіть на євріті. Жіноче серце переведе і зрозуміє. Зрозуміли? А питання до вас можна? Ми починаємо. Питання будуть в різному. Ми зараз починаємо плінарне засідання. Я, я організатор сказала, ми запросили ласкаво вас на наш захід. Добре, правила наші ми просимо не порушувати. Ми не порушим, я вам... Є в нас блок питання різне, дискусія в залі. Тоді ви всі 100% будете почуті, і на кожне ваше питання ми ви отримаєте відповідь. Слушайте, да, давайте так. Да, прогул, мы вдвоем. Выпровок, так. Да, ну, это ваши штампы. Да. А я не стесняюсь, что да, я в данном мероприятии провокатор. Я провокатор. Я хочу, чтобы люди узнали, что в Тихаря сюда приезжает Королевская и выстраивает свои здесь дивизионы, чтобы еще больше Украине вредить. Можете сказать, Россия? Да, я провокатор.